Казахстанский врач запустил в соцсетях челлендж «Кашляй правильно». Педиатр Дмитрий Киреев наглядно демонстрирует, как правильно чихать и кашлять, чтобы не заражать окружающих. Он сейчас на прямой связи со студией по скайпу. Дмитрий, добрый вечер. Добрый вечер. Скажите, пожалуйста, Дмитрий, много ли людей присоединилось к вашему движению? Ну, мы видим, что это тысячи людей, тысячи родителей, которые уже сегодня начали обучать своих детей правилам личной гигиены. Ага. Давайте все-таки продемонстрируем казахстанцам прямо сейчас в прямом эфире, как нужно чихать и кашлять, чтобы это было безопасно для окружающих. Без проблем. То есть все международные сообщества рекомендуют это делать в локоть таким образом. Ни в коем случае не на руки и не в окружающую среду, потому что мы можем тем самым распространять вирус. Пожалуйста, мы призываем всех кашлять в локоть или чихать в локоть. Угу. Дмитрий, насколько это вообще актуально сейчас? На сегодняшний день мы знаем, что распространение коронавируса происходит воздушно-капельным путем, поэтому если мы говорим, что это 90% успешной профилактики, как не заразиться вирусом, я думаю, это колоссальная возможность просто оставаться здоровым, если соблюдать такие элементарные правила гигиены, как кашлять, чихать в локоть и обрабатывать постоянно руки, не трогать лицо, не трогать слизистые глаза, нос, не лазить пальцами в рот, но постоянно обрабатывать руки, мы об этом говорим. Хорошо, спасибо большое, Дмитрий. Я напомню, что у нас с нами на связи был педиатр Дмитрий Киреев.